3 ложки, наверное. Ребенка, давай, возьми да налей, ты что бурчишь-то? Ты хоть это съешь. Вот. Блять, вас нельзя уже. Все. Горит пионерский костер, да? Да. Ну что, тепло пошло? Ну только вот тут пока. Но нам тепло-то и не нужно. А чё ж, Либо костер. а ну прикрой трубу чуть-чуть, немножечко. Чуть придвигай. Даже еще можно, да? Да, ты делай, она как начнет сюда. Ровно, да? Мгм. Вот он уже ровно. Чуть-чуть.